Как-то по привозу с Катюней я гулял, Фонарик на полсвета дорогу освещал. И чтоб было весело вместе на мети. В кабачочек Архимус решили мы зайти. Эх, захожу в пивную, сажусь я за стол И бросаю кэппи прямо я на пол. Как там дальше фраза была, короче, что ты будешь пить? А она меня лепит, что голова болит. Что? Вот туда налить я воду. Да ты что, любой каприз, елки-палки, ты что, папа, работа не бей лежачего. Ай-яй-яй, шикардос, да, все. Ай, собственно, у меня... А ну тихо, Ша, у меня куча дел, куча дел. Муха. Ты муху видишь? Тихо, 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 это ж папина любимое дело. Ешкин ты кот. Ты шо? Видишь муху? И уже не видишь. Давай, до свидания. Как папа шо, ничего не делать? я <свят> открою тебе страшную тайну. <свят> так умеет каждый папа. А то, что вот я сделаю для вас сейчас, умеет не каждый. Так что, товарищи папы, такие смотрите внимательно будет залипательно. Друзья, всем привет, с вами здесь Клипован. Привет, мои хорошие. Эх ты, друзьяки. Елисей, Ульяна, Милане, Марк, Тимур. Все дети. Может, у меня их больше? Ну, знаю только пятерых. Да. А все... Катя, ты что тут это закидываешь глаза? Здорово! Так, своими передай. Мадам, целую вашу ручку. Да ты же не... не, не как это? Не дикообраз, еще и кольцо делай. Боже мой. Чтоб тебя все мальчики так вот любили, поняла? Как это все? Все не надо, один. И самый Короче, у меня для вас есть сюрприз, да. Пицца. Вы сейчас вот только досмотрите видео до конца. Сорян профукал. Только досмотрите видео до конца. Готовится просто из ничего, из воздуха, ну, бюджетнее и вкуснее продукты я не встречал. Руслан, снимаю шляпу. Вчера же заезжала Алена, да, вот та известная. Как обычно. Я думал, что некуда. Алена говорит, Сережа, про три глаза есть куда. Привезла там еще или два, или три эксклюзивных растения. Какую-то там елку заморскую. Пихту. Да. Ай, соля... Пихта, это не елка, Сережа. Это абсолютно разные вещи. Катя, я думал, что вот с такими иголками, вот то сосна. Да, правильно. Все, а все остальное это елки. Ага. Короче, там, если вам вдруг надо, вот вам Аленочка, да. Вот такой маленький человек, а золотой любимый, да. Она что-то и вам привезет. Так что звоните, пишите. И Руслан говорит, Сережа, долго морочить мы я не буду. Сделаю тебе то, что я делаю с утра до вечера Алене. И Алена вся такая, Руслан, хочу еще. Короче, такую пиццу приготовил. Сколько по времени заняло? 5-10. Так 10 мы даже еще как это успели за машину поговорить да минут пять на самом деле, но я тоже постараюсь как-то суховато сегодня сделать, из продуктов, а где, а ну стой, а ну встречай. Моня, Сиди, ты тарелок. что, тоже хочешь пиццу? Э, тигр лев, тебе нельзя. Держи. Ты будешь помогать мне? Да. Понял. Неси. И висей. И ты хочешь, а я ты уходи, а я уходи. Не, иди сюда. Тут же есть главное. Миланька, иди, ты поможешь. А я на там уже помоет. Все, тихо, там не моится. Хотя. Молоко есть еще. И что было весело вместе на мети. В кабачочек архимус решили мы зайти. Захожу в пивоную, Сажусь я за стол. Нет, там про пиво что-то не то, надо что-то с карасем какой то там. Текст приготовить. Сын, ты хотел, как папа? Ну, он бери волыну, иди работай. Короче, из продуктов. Надо сковородка. Слышь, а ну. Тихо-тихо. Сережа, мы собрались пиццу делать или мух стрелять? Катя, я должен зачистить пиццу. Елисею. Я должен зачистить пиццу территорию. А ну на, иди с двух столки работай, а то это никогда не закончится. А, почему мы так с Русланом долго вчера готовили пиццу? Потому что я ему дал попробовать, а там мне не надо. Я захожу туда за яйцами, выхожу, а у него улыбка вот так вот. Ну вот что надо э, мужчине в таких шикарном возрасте для счастья? Ничего, вот это вот мотня. Я тебе говорю, она так работает. Ты шо? Песни поешь? Катя, а ты видела, сколько людей уже, короче, э, вооружились? Ты видишь? Я сейчас... Стой, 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 стой. На тебе, эта колбаска осталась со вчера. Мы готовили. Много э, я вам не дам, потому что будете кушать в пицце. Договорились? Девочки, договорились? Не, ну с этой не договоришься. Сыр говорит. С Но не надо Сейчас я и сыр там тоже. Так, что нам надо? Сыр. Самое главное, что меня победило, это лаваш. Елки. Ты... Пипа. Елисейка, не переживай. На, еще и грибочки будут. Грибочки, маслины, приправа. Моя Слушай же, заезжал мой Юлик. А, Катя привез, я тебе говорю. Может, и это добавим? Чтобы ты понимала, оно пахнет через пакет. За этим идет охота. Все кулинарные известные, да и неизвестные люди мечтают, чтобы у них было. Ну даже за столько не мечтаю, столько не бывает. А у нас две пачки. Это лук жареный, сушеный. Его можно есть и так, и сяк, еще и на суши сыпать. Да? Сегодня какую готовим пиццу? Классическую. С колбасой? Да. Как называется? Итальянская пицца. Садись пять. Липованская пицца. Садись два. Короче, те, кто не знает, Илюхи в голодную утку записывайтесь. Кто-то расскажет, покажет, еще и даст попробовать. Та обыкновенную с колбаской называется да, она. Пепперони. Деревенская. Пепперони, ешкин ты кот. Та сыр дам ей, елки-палки. шо это? Твое, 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 твое. Сыр. Я думал, сейчас есть сыр в пиццу натру, хотя будешь и так, и так есть. Аккуратненько, здесь бубо. Где? Что именно? А вот, так вот так это? Можно. А, так не можно. Вот тебе видишь? Елисей, братуха твой грамотный. На. И мне кусочек. Ты сказала спасибо? Тете Афи. А еще кому? Тёме. Теме, правильно? Тетя Афа, Да, тетя Афа и Тёма, Спасибо вам. За то, что у нас всегда есть настоящее. Замечательное сливочное масло. И <служдая> вкуснейший сыр. Так, ребята, а ну-ка, раздвиньте. Катя, там кто у нас... Э -э Откуда там? Австрия, Чехия, Голландия. Я путаю эти страны. Приезжали люди, спрашивали. А Я... такое же остекленение. Они есть в Европе. Найдите их в Инстаграме. Space Glass, Ёшкин ты кот. Все, они даже в Европе устанавливают. Просто вот у нас хорошо. Я представляю, как у вас. елки палки ты сидишь, снег, Вася, валит по колено. Налево и направо на конях, или как у них там по-ихнему. На оленях рассекают Дед Морозы. Правильно? Ты в Альпах. Буря, что угодно, непогодные явления, погодные неявления. А ты сидишь за стеклом, у тебя Глинтвейн. Рядом с тобой твоя. Понял? Ну, любимая игра на приставке. И ты именно шпилишь. Понял? Альпы, снег. Люди богатые на этих катаются. Ич, ач, ич, ач. Так как это, блин? Сереж, ты, по-моему, сказал, что пицца будет 5 минут. Катя, а? поговори. Ну, поговорить потом. Начинайте делать и будешь разговаривать. Смотрите. Люби, друзья. Что нам понадобится? Если есть такое, то и такое берите. И клянусь, я У меня ее есть добавил. слово. Я хочу сказать большое спасибо вообще всем людям, которые нам присылают всякую красоту. Особенно Володе. .giving. Да, люди добрые, спасибо. Ну и еще повнимательнее я слушаю. Володе большое спасибо. Вот эти вот казаки доехали. Да. Все ага. прекрасно. А еще большое хочу сказать Наподовским из Любашовки, которые передавали нам корыто, глечики, деревянную вот эту вот штуковину. В общем, огромное-огромное вам спасибо. Не знаю всех но я просто вас всех люблю на самом деле. Вы у нас не аудитория, а просто одна огромная большая семья. Пипец, я и не знал, что у меня столько родственников. Но я знал, что у Ромалов много, там армяне не отстают. Ну и Липоване тоже, вам спасибо Ютубу, просто весь мир. Катя, я тебе хочу сказать. Кружки пивные они еще передавали. Скажи мне, по... Как это? Энергетики. По, по делам сердечным, да, по состоянию души. Э, я считаю, что мы номер один в мире, наверное, по количеству родственников. Любит, друзья. Дякуем ему. Широ. Ха -ха -ха. Дякуем. Так и да. Ну что, теперь перейдем к рецепту. Сыр, майбэй, потом А ты будешь месить? Катя, я когда сказал, что это быстро это никакого теста. Я тоже первый, когда Руслан сказал, он мне говорит там, Серега, надо 150 грамм молока, два яйца. Я орел муки сколько? Он говорит, какая мука? Мука тебе не пригодится. Смотри, два яйца. Оп. А где у нас этот вот альфатор для яиц? Ляп и готово. Эх ты, Катя, злазила. Чего? А Шкарлупка попала? Чего, а, чего? Трещина. Первый раз за все время, елки-палки. А, сколько елки. с яйцами играешь, все нормально было. Это ваша мама. Что мама? А, а песня еще есть такая. Ты ж меня, ты ж меня подманула, ты ж меня, ты ж меня подвела, ты ж меня, ты ж меня молодого, а с утра я аж хотел. Так. Слышь, вы будете смотреть или, или работать? Работать. Ну так лови, как это, и поиграйте с яйцами, Алексей. Что делать тогда? Я думаю, кое-что очень. А ты помнишь, как готовить Алексей? Да. Да? Ты в чаком. А ну расскажи людям. Моя э... яйца потом занимаюсь молоко. Специально. Ну ты вот здесь вот, смотри, обычно в такие моменты папе говорят. Будьте добры, помедленнее. Два яйца есть на глаз. 150 грамм. Это вот столько. Шпокнули. Теперь специю делай. На тебе, принцесса, мешай. Специя любая, особенно итальянская, подойдет. Здесь Сыр. вот всякие травы. Она с чедром. С чедром. С сыром чедр сразу еще Я и не знала, что такая бывает. А ну-ка, смотри. Сколько здесь, Руслан? Вот столько, да? Чисто для вкуса, потому что мы ее потом еще чуть-чуть введем. Так, колбаска у нас есть. Колбаска еще у нас будет. А, ну это вообще сегодня будет, если мы вчера делали с солями, то у нас остался кусочек домашний домашних. Вот ты такая молодец, Катя, вся в тебя, ты посмотри, еще и готовит. Вот это универсальный ребенок. Кино такое было, солдат. Если вам нравится, как это, а, гавайская, ну киньте туда курицу и немножко ананаса. Если нравится там как там деревенская, да все и еще и почерновал пойдет, что? Я хочу. Самое удивительное и самое, скажем так, интересное в этой пицце, это, это ее фундамент, да, это ее основа. Сейчас вы увидите. Папа, да смотрю, смотрю, смотрю. Кто будет колбаску дегустировать? Правильно, что-то там еще про бога но это ж не в нашем случае. Галюку. Кусочек для, для дегустации. Да не надо, он же потом... Ну маленький кусочек. Чуть-чуть этот. Он же просит. Чуть -чуть -чуть. На тебе еще одну. Дети, я думал, что вы будете помогать, а не уничтожать. Эй, а ну. Стойте, мне же потом, я вам же эту и пиццу сделаю, только именно как это, с одним... Убирай повыше. С фундаментом. Шушо? Убирай пойми. Все. А теперь самое интересное. Самое интересное. Самое. Ха -ха -ха -ха. Э, у вас сок есть? Таки, да. Ну так сбегай на лес себе, что ты стоишь голодный. А, а больше уже нет. И у меня сок он есть банановый. Ульяночка, а ты можешь мне сделать вот этот лимонад, который ты всегда делаешь, пожалуйста? Ага. Спасибо. Да, там. Бармен, что ты ушла делать маме мохито? Да. Слава богу. Давай, э, а ты мне нужен. Давай, Миланька, смотри. Давай, давай Нет, ты мне на обычной водичке, хорошо? С натой Все. Ой. Миланька, ты молодец, ты уже все сделала. А у нас куда? У нас мяты чуть-чуть больше, чем э, гортензия, если не ошибаюсь. Ты зато идешь? Есть кучерявая. Она знает, есть... какую ей надо, Сережа. Работай над пиццей. Ладно. Хорошо, так молоко уже не надо. Вот сюда давай убирать. Ты ж меня, ты ж меня подманула, ты ж меня, ты ж Так. Масло, сколько он сказал? Грамм 70, правильно? Сливочное? что? Не, Катя. Да в пиццу идет нормальное масло. Так, я его налью попозже, смотри. Да. Давай. Я не знаю, я так вчера был поражен и немножко ошарашен, что я даже у Руслана не спросил, где он это все дело срисовал. Но. кажется, у узбеков. А у них много чего можно срисовать. И все полезное. Раз, раз, два, раз два. Давай три. Давай. Нет, мы ж как это? Мужики. Мы же нормальные, ребята. Смотри, вот так вот берешь его и заворачиваешь. Все, зови родителей, накрывай на стол. Так, Елисейка, подержи этот сигару на эту. Что? У тапки правильно ты одела, Все, я уже думал, как это все уже неизлечимо. Одевает их, и они матюкаются. Ломаш тебе? На. Хотел сразу сказать, когда что наешься, а потом вспомнил, что моя это думал. -то. Кушай, кушай. Наши это занедут. Ну такое себе. Уже часов 11, понял. Тишина, такой себе, скажем так себе. Конец августа. Еще тепло, но уже темнеет быстро. Вечер. Село. Тишина и покой. Уже даже вдалеке дискотека не звучит. Понял? Закончилась. Окно открыто, потому что еще жарко. Марля на окне, чтобы комары не летели. И вот эту вот глухую тишину нарушает такой себе водопой. Ну, даже не водопой, не арский водопад. Понял? Мама так прислушивается, а то именно как кто-то писает. Ну не просто писит, а именно так, чисто добряче поливает. И она такая через окно, не, не видно же ничего. Кто с там сыпь под векном? А эта дочка из дискотека с клуба вернулась, понял? а, та це я, мама. А, ну писи, писи, доню. Пойдем, точно мой? Не знаю, Сереж. Одно. Мне тоже не, Мне не пока... очень весело. Смотри. Ага. Вот так вот берешь. Это я имею в виду, что когда ты про чужого говоришь, такое себя, а когда свое, то и слава богу, понял? Она думала, что там кто-то чужой сыт у нее под окном, а когда услышала, что это ее дочка, то говорит, а, писей, писей, доню. Понял? Да. Слава богу. Короче, вот такие вот макароны делаешь, лапшу, и ну прибей ее. Ты пос... а ты пошу нагло, елки-палки. Ты что, приезжай или ты не в курсе? Тут все мухи уже знают, что. Ай-яй-яй, беда. Три лавашика там, два с половиной. Вот так вот берешь и красивенько нарезаешь. Ты что, ты что? Ты, как ты понимаешь, что придумал пасту? Не итальянцы. Руслан, или и Липованцы, ты кот. Просто взяли вот так вот лавашек и аккуратненько чик-чирикнули. Что, поджигаем? Фунь! Что дядя Руслан сказал? Огонь должен быть минимум, минимум шель, минимум правильно? Вот еле-еле чуть-чуть. Масло, грамм... Боже мой, ты что? Как это? Представляешь, как ты в Греции на серфинге летаешь. И этот, как они там? Да за пару сдерживаются еще одной рукой. Понял? А да. второй рукой себя в Инстаграм снимает. А -а -а. Ладно, все у тебя будет. Как говорит Алина, все, спереди. Масло грамм 50, лучше 70. Оп! Гайцот ЦБ. В нашем случае 40 дал. Катя сэкономил. Папа. А -а -а. а да, только подожди, сейчас чуть-чуть масочка. Хотя бы хоть немножечко, понял? Хай-гай-гай и все. Давай разогреем, потом сделаем минималку. Ну что, я не то сказал, быстро? Очень. Тю. Смотри, сейчас как будет сковородка преображаться. Это сковородочный стриптиз. Кать, Катя, я не шучу, смотри. Масло, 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 масло. Мэджик, ёшкин ты кот, ты посмотри. Лоли разбежались. Ладно. Ты на меня когда так посмотришь, Катюша, так мне же неудобно за свое поведение. Висей, давай, ваш выход. Все, газ делай, минималка. Не, не, не торопись. Давай сначала сейчас вот так вот их размакароним, правильно? Uh -huh. Смотри, я макароню, а ты их добавляй туда. Все, дальше будет быстро. Взял такую жменьку? Не стесняйся, ты ж дома, ешкин ты кот. Все, гайцоп ЦБ, понеслась. Поднял. Слушай, ну точно паста, ёшкин ты кот, а? Скажи мне, а Марат знает, что лагман можно так приготовить? Не уверена. Что? Что он такое знает. Висека, а ну-ка сбегай за яйцом, сынок, одним. Потому что вчера дядя Руслан готовил на два с половиной лаваша, а мы сегодня бахнули на три. Так как вчера было два яичка. Сегодня нам понадобится три. У вас маленький гармон? Че, гулять не хочу? Да, минимальный. Елисейка, ты что там курицу э -э -э передергиваешь? Давай, сынок, гайцов с собой быстренько. А, ты еще за этими шоколадками ходил. У меня такие Так, плюс одно аичка. Лаваш вместо текста, а это скрепляющий фундамент. Так, газ минимальный. С чего там было сынок, э, колбаска, а? Ну, я сейчас идет колбаска. Да, подай кетчуп. Молодец. Кетчуп принес? Я. Люк, иди, тебе упало. Смотри, вон, ага. И, блин, два раза. Это прям до Люка У нас итальянская, деревенская сегодня получится. Колбаса, это просто супер. -пупер. А помидорку вы не забыли свежую? а там была помидорка? Да. Исек, сбегай в огород, сынок. У нас там выросла. Выбери самые две красивые. Больше не бери, потому что много выросло. Что? Грязно? Так это в шоколаде облежи. -а -а! Так, оливки. Сколько он сказал, сколько не жалко, да? И еще вот столько. Оливочки есть. Дальше все очень быстро. Помидор? Чисто, чисто. для вкуса. Помидорка, мамидорка. Помыл? Да. Молодец, потому что. Оп. Слышь, две немного. А ты ела, хотя наши помидоры? Mm. Да ты сейчас кайфанешь. Ладно, тебе можно откуси прямо отсюда. Я хочу и ту, и ту. <связь> так, не суйте руки под острый нож. Вкусно? ему очень так вот так вот кетчуп есть ну брызгай кетчуп так грибочки он туда положил М -м, достаточно дай по поэкономим. шампики так немножко для вкуса правильно дадим угу. маринованные говорит Марат, если у вас все нарезано, это две минуты. Что следующее? Сыр? Да, все. Правильно? Кетчуп добавил? Да. Эй, молодец. Еще молоко, что, молоко. Что осталось? Сыр? Да. Так. все, видал. Как снимается? Видишь, курка? А, да. Сейчас Все, пойдем. этот финит, а ля комедия. Пицца, а пицца вкусная, пицца. Так, не помиджано джану Ну, ой, боже мой, Катя. Да, еще чуть-чуть Как, как а говорят пицца? итальянцы, хотя я не слышал, как они говорят. Но, мне кажется, ну, что они говорят, что сыром пиццу не испортишь. Есть а такое? Я знаю. Ты такой сыр можно и без пиццы выпить. Крышечку а. надо закрывать? А, это обязательно. Очень обязательно. А где я же ее принес? Все. Катя, засекай время, я не помню, сколько, позвони Русану, сколько. Пять минут. Слава да? Пять минут? Катя, пока сыр не растает. Все, пицца готова. Так, кетчуп туда-сюда, это это, это. Мы, мы все, Элисейка, э, добавили туда? без а, он второй раз ее на сыр уже сыпал, да? А ну-ка подержи. Подними, помнишь как? Ты посмотри уже, йо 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 Уляночка, на тебе очень важный момент. Бери щепотку, щепоточку. И вот так вот сверху делай. Давай, итальянцы делают. Все, уже почти готово. Бери еще. Сейчас и ты будешь хотеть. Давай, не на руки. Бери щепотку. Нао, папа возьми. Улянка, стоп. Уже хватит. Все. Все по чуть-чуть. А Елисей уже делал? Еще кардос. Да. Ты что, забыл, что Елисей здесь за главного? Все, я вырубаю. Отойдите, девочки, уже готовы. Еще? Так, уже готово. Оп. Все, газ выключили. Так быстро уже. Сейчас кушать да быстрее не придумаешь. Да. А. Будете тарелок есть или Как нормальные люди прямо в рот. Люди, прямо в рот. Слава Богу. Не, нам нужна будет. А, Елисей! Сынок, беги в одно место, там, где ножницы лежат. Возьми вот то, что доктор пописал, понял? Что есть не у каждого итальянца. А что, а что, нож для пиццы, Ульяночка. Специальный нож для пиццы, да? А, Лисей, а, да. ты... Я давай, это а у меня уже опять делать нечего. Я вижу. Кать, хочешь, э, я подкину, сделаю сальтуху 360 да и ладно, поймаю. Но, но не обещаю. Та шучу, иди сюда. Смотри, как она взялась. А? Все, пицца готова. Ты красивая какая, слушайте, кучеряшка. Эй, Донна Белямара, посмотри. А, горячо потом посмотришь. Катя, Ну что, приподними. Я говорю, горячая, ты что, на, приподними. Давай. Ты сниму. вот ножичком вот так вот, но ну, интересно нет, же нет. людям. И мне интересно. Эй, ты пиццу когда-нибудь видел? Видела. А ел когда-нибудь? Ну и словаша лаваша ты не ее... видела. Ты все равно сейчас ты возьмешь косиночку и будешь ее туда, я... в этот Хорошо. В отсек свой, ротовую пропасть, от, отправлять. А я аккуратненько так вот подъеду снизу и сниму, что у тебя там чуть ниже губы происходит. Смотри. А, я вареный Кать. Шикардос? Так и да. Неплохо. Блин. Неплохо, да? Домашняя настоящая. Аленочка, я теперь понимаю, что с вами Руслан делает Мне с утра не до не вечера. Кинуть. Смотри, Кать. А -а -а. Ты бачишь? что у тебя? Красивый загорелый низ. А -а -а. Ай, горячий. Надо подождать. А ну-ка, стойте, детвора. Подожди. Давай сюда. Сейчас я вот достану вам по кусочку всем. Хорошо? Пусть она так быстрее остынет. Слушай, держится даже лучше, чем настоящая. Кетчуп? Колбаска? Да, это кетчуп. Это кетчуп? Да. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, конечно, вкусный кетчуп. Тут да? все вкусно, и колбаска вкусная, и грибочки, слава богу. И я и, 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 и что-нибудь еще. Еще а и сыр. Сушим. Ага. Шинапушим. Так. Даже не знаю, что тебе. Давай я начну с тебя, Миланька, правильно? Буду тебе ее охлаждать. Сейчас, не-не, горячая, стой. Я, ну, я знаю, что можно, но, горячая. Вот это моя. Хорошо. Это вся твоя. Возьмите любую. Любую себе возьми, хочешь два кусочка, если тебе удобно, чтобы не рассыпалась. Бери уже, я уже дую. Руками держать ее уже можно. Миланька, на кусай. Горячая? Ну как горячая, она хорошо теплая, не сильно горячая. Смотри на папу. Ирисей, ты пробовал? А ну кайфани. Твоя же работа. Вот же остывается. Ну. Кусай. И что, это можно кушать деткам? Да. Ты рекомендуешь? А ну поставь лайк. Вот так вот. Елисей, это можно кушать детям? Можно. Ульяна, это может кушать детям? Ставьте лайк. А ну дети сюда все вместе. Давай скажем контрольную фразу. Смотри, у папы э, на канале это звучит так вот. Короче, друзья, от всей души, слышите, мы для вас сегодня готовили замечательную пиццу, липованская. Еще и семья. Правильно? Всем пока-пока. Чао! Готовьте пиццу и будет вам счастье. Ставь лайк. Лайк, ставь. Давай. Лайк.